Всем ассаламу алейкум, всем добрый вечер, всем владельцам Hyundai Solaris. Зимой сталкиваются с такой проблемой, что торпеда начинает скрипеть при минусовой температуре. И многие не знают, как с этим справляться. На самом деле все просто и логично. Вы просто направляете печку на лобовую там на минуту буквально, и все, и скрип исчезает где-то на час, на два. А если температура будет снижаться, вы просто ставите на нижнюю и на лобовую, и все, и проблема в принципе решится. Только печку не на всю, конечно, а где-то вот примерно в такой позиции, в которой у меня сейчас стоит. Вот, и в принципе все, скрип исчезает. Вот я смотрел много видеороликов по поводу данной проблемы. Многие там советуют купить там какие-то натяжители или еще чего-то. В общем, ничего не надо покупать, просто пользуйтесь печкой как надо, и все. Всем ассаламу алейкум.